Так, купил помпу ГМБ на свою Весту, на Вито бэушную, ну, с пробегом 40 тысяч километров, как утверждает продавец. В принципе, все хорошо, все нормально, крутится она плавно, осевого люфта нету, но вот такая штука присутствует. Зашкив, если туда-сюда крутить, есть какой-то стучок. То есть как бы сначала такой свободный ход, ну а потом уже пошло нормально. Вот, и если потрясти, сейчас не знаю, получится, нет. Внутри что-то брякает. Кто знает, так должно так быть, нет, на ГМБшной помпе, на новой. Продавец утверждает, что новая помпа имеет точно такой же люфт и стучок. Возможности самому новой помпы нет пощупать. Поэтому даже не знаю, должно быть так или нет. Он стучит прям сильно. Ну, допустим, для сравнения, помпа ТЗА Powerful Lux, у которой крыльчатку у меня сорвало пластиковую. Здесь ничего такого нет. Вращение плавное.